присутствовал в, этом исполнении. Я подготовился к этой песне, я просто, возможно, повлияло это время, в котором мы выступали. И я только с поезда сегодня приехал, и вообще все это время я думал, вот эту песню хоть бы не уснуть на предсцены. Физически то есть не тяжело, вот морально это просто глаза подтухают. Вышел как-то так спокойно, уютно, но не было такого же ну, страх, который бы мотивировал, к сожалению, я бы сказал. Страх, который только мешал, пока набокопорил там немножко. например, заказ бабочки, там, ну, полки, майки, сумки какие-то такие минимальные. То есть недавно это начал нравится идти. То есть люстры, светильники, там, в виде робота. А Потап сегодня в бабочке, может ты ему да, напрямую. на да, прямой это я ему отправил. Да, это я отправил ему в почту, он повернулся.